8 правил вашей идеальной кухни. Поехали. Соблюдение правила рабочего треугольника. Холодильник, мойка и варочная поверхность должны находиться на оптимальном расстоянии друг от друга. Много рабочей поверхности. Смеситель с гибким изливом для удобства уборки, а также изливом для фильтрованной воды. Сушилка для тарелок и стаканов в нижнем выдвижном ящике, а не в верхних шкафах, как мы привыкли. Удобно для семей с детьми. Много мест для хранения, желательно закрытых, чтобы не создавать визуальный шум. Необходимое количество розеток на фартуке, хорошее освещение и, конечно же, диспоузер, который избавит вас от неприятных запахов из мусорного ведра. Хотите больше полезной информации про дизайн и ремонт? Подписывайтесь на мою страницу.